Давно ли покупали календарь? А вот уже почти перелистали. И вот уже на прежнем пьедестале себе воздвигли новый календарь. И он стоит, как новый государь, чей норов до поры еще не ведом, и подданным пока не угадать, дарует ли он мир и благодать, а может быть, проявится не в этом. Ах, государь мой, новый календарь, 3 сотни с половиной, чуть поболее, страниц надежды, радости и боли, спрессованная стопочка листков, билетов именных и пропусков, направо беспрепятственного входа под своды наступающего года, где точно обозначены уже часы восхода и часы захода, рождение чей-то день и день ухода туда, где больше нет календарей. И нет ни декабрей, ни январей, а все одно и то же время года. Ах, государь мой, новый календарь, чтоб ни было, прибуду благодарен за каждый лист, что будет мне подарен, за каждый день, такой-то и такой, из тех, что мне бестрепетной рукой отсчитаны и строго, и бесстрастно. И снова первый лист перевернуть, как с берега высокого шагнуть в холодное, бегущее пространство.